Мы сегодня распаковываем пылесос вертикальный беспроводной, который называется Мулин. Вот какое много всего в нем лежит. Такое красивое, прозрачное. Вот. Смотри. И труба такая синяя. Да. Я думала, это уже весь. И вот еще смотри. Это сама держалка. Держалка такая большая. Это что? Это вот так вот. Еще внутри все. А есть инструкция вообще? Вот инструкция. Да, читай. Читать инструкцию. Так, что вот дальше крепить? Дальше крепить, наверное, надо. Я не знаю, здесь нет инструкции, короче. Да, я помню. Вот смотри, вот эти две дырки. Давай. Так, дальше. И вот это, наверное, вот сюда. Да, а как заряжать? А вот аккумулятор. Так, вот такой вот пылесос. Как плей. Плей. Вот это? Ну, он не заряженный. Мне кажется, еще что-нибудь надо. Знаешь, сколько вещей? Давайте посмотрим. И крепление на стену. Вот это тоже крепление. Это что такое? Это разные щеточки. Это непонятная штука. Это тоже. Это что? На, попробуй воткнуть. Сейчас воткнем. Сейчас пробуем. И чем ты тут заряд написано? Ну, не знаю, может идет зарядка. Не знаю. Смотри, вот здесь как будто он не до конца засунут. Видишь? Дальше никак уже. О, смотри, вот здесь кнопка включения есть. Да. Что-то не включается. Загорелось? Или мне кажется? Инструкцию давай почитаем, может. Там не написано как. Как не написано? Не написано. О, здесь можно достать. Это фильтр чистить. Вот написано: перед эксплуатацией внимательно прочитайте инструкцию. Вот сборка, смотри. Сборка. Ну все правильно сделал. Нажмите кнопку вкл-выкл скорость один раз для начала уборки в основном режиме. Вот видишь, что-то мигает. 3, 1, 3, 1. Нажмите вкл-выкл скорость повтор для включения турборежима и вкл-выкл скорость третий раз для выключения. Ничего не понял. Чтобы отсоединить, надо нажать на... Чтобы включить. Вот на эту. Чтобы включить. Чтобы включить, надо один раз вкл-выкл скорость. Это скорость, да? Вот здесь показано, смотри. Включить, выключить. А скорость где? Какая скорость? Ну нет, он так называется, эта кнопка вкл-выкл скорость. А. И что? Ну, зарядки нет, видишь, заряжается батарея. Ну, Ну, надо дальше. Очистка. пока у нас заряжается. Дальше читаем. Так, извлечение фильтра, короче. На старый пылесос сдох. Пылесос может быть не работать, если батарея разряжена, батарея неисправна или отсутствует питание. У нас работает, видишь, мигает. Может, работает. Ну, все, тогда ждем, потом продолжим. И отзывы потом скажем. Да.